Можно говорить? Спасибо, всем здравствуйте. По поводу ежемесячной прибыли. Вчера вот говорилось, что сначала было 5%, потом 4, 3, 2,5%. И в итоге к какому проценту мы придем? Окончательно в итоге есть или там к нулю? Да, здравствуйте всем. Смотрите, мы строим бизнес, да? Вы строите сеть тоже это бизнес, это строение сети. Мы строим, соответственно, построение, как бы можно сказать, комплексов, да? И мы все прекрасно понимаем, что если бы мы поднимали бы процент, всем было бы, конечно же, хорошо, но то же самое задавали бы вопросы, почему мы поднимаем, да? Если мы опускаем процент, все говорят, почему мы опускаем. Просто надо понять, просто мы или строим бизнес, или мы строим просто-напросто какую-то виртуальную схему. Да? Нам, понимаете, да, просто говорю, просто наша задача сделать твердый, железный бизнес. Мы переводим это все полностью в токены для того, чтобы у нас именно квадратный метр привязывался к нашему токену. Вот. Поэтому получается, какая у нас система? Мы к чему идем? Надо сделать так, чтобы мы автоматизировали до такой степени бизнес, чтобы он привязывался именно к токену, но с таким подходом, чтобы, как у нас токен, допустим, пример, там, вот вы проинвестировали там, нам первоначально, там, допустим, на стадии застройки, и, соответственно, у нас начинается, допустим, мы роем котлован, сразу удорожание идет, соответственно, этой же земли, и проект уже начинается уже становиться уже совсем уже чуть дороже, да, соответственно, токен начинает расти. Если мы к этому привяжем, да, тогда будет все логично, и все будет вам всем понятно. Потому что сейчас мы, допустим, берем там процент, пошла какая-то бюрократические какие-то моменты, там, да, задержали нам документы, задержали нас там еще какие-то там моменты, потому что мы в каждой стране свои правила, понимаете, да? И получается ситуация такая, что если мы в Турции строили, там одни правила, в Дубае там другие правила, приехали в Грузию, другие правила. И соответственно, этот процент, просто если мы будем полностью его не поддержать, вот как у нас в Турции получилось, он начинает догонять нас, да? Понимаете все прекрасно. Если непонятно, если вы можете еще раз задать вопрос, я вам отвечу, как он догоняет. Давай я добавлю. Значит, что касается, допустим, будущего компании, то сейчас на старте, да, когда мы даем фиксированную всю историю, ведь клиента не интересует там, как, чего, почему, важно, чтобы каждый месяц была фиксированная там, некая доходность. Но для компании, особенно чем мы больше, тем больше, естественно, наши риски. Поэтому со временем мы точно придем к тому, что данный процент будет подвязан либо к аренде, либо какому-то платежу ежемесячному, возможно, дифференцированному. Потому что мы же все понимаем, это бизнес, это реалии нашей жизни, поэтому возможно, что в будущем, и вообще это наша, наверное, одна из наших целей, когда будет накоплено определенное количество активов. Я вчера рассказывал про доходные паркинги, про сдачу апартаментов и так далее. Очень здорово, когда вот эта доходность ежемесячная подвязана к реальному бизнесу. И я думаю, что если вопрос там час на 2,5, а куда мы вообще придем? Вот ответ, наверное, более короткий, это мы придем к тому, что подобная история будет обеспечена активами и привязана к ежемесячной доходности от работы этого актива. Понятно, что кого-то, может быть, это не устроит, да, потому что, может быть, это будет там, 1% в месяц, может быть, это будет 3% в месяц, да, в зависимости от того, как работает актив. Так, ну что, следующий вопрос. Не стесняйтесь. О, замечательно. Добрый день. У меня вопрос маленький, коротенький, там, по Дубаю, как обстоят дела? В марте месяце вроде говорили, что escrow счета появятся. Сейчас как ситуация обстоит? У меня просто клиент спрашивает. Я могу начать, да? Значит, это вот та история, по которой мы, если вы помните, у нас были даже ряд ребят, которые заходили, когда мы на боксах даже делали Дубай, да, Дубайский флот, а потом переместили их на самых выгодных льготных условиях в Асгард Таурус, да.
Потому что мы увидели, что Дубай – это такая юрисдикция, которая, с одной стороны, надежная, там шаг вправо, шаг влево ты не сделаешь, а с другой стороны, есть все-таки такой элемент бюрократии, вот, который вот есть установленные правила, и там, условно, срок возврата там, минимум до 2 лет. Мы понимаем, что вера человека такая очень шаткая, поэтому если мы возьмем продукт какой-то с 2-летней историей, да, когда человек, допустим, наш клиент купил у нас что-то, дал нам денег, и мы ему только через 2 года сделаем возврат капитала, то мы понимаем, что долгая история. А нам хочется уменьшать эту историю для нашего клиента. Поэтому в данный момент по Дубаю у нас мы на стадии открытия escrow счета. Последняя дата, которая была нам озвучена, это 1 апреля. Вот. Но мы сейчас видим, что проходит время, сейчас опять там у нас двигается, опять. Но весь фокус в том, что мы точно откроем escrow счет, потому что там невозможно не открыть. У нас все бумаги оформлены, все процедуры пройдены, и все оплачено. Соответственно, как только мы открываем escrow счет, мы имеем право продавать квартиры. Вот так. То есть есть процессы, вы должны понимать, что я точно понимаю, что в рамках нашего сообщества хочется, чтобы все происходило максимально быстро, да, чтобы как вот там задумано, так и было сделано. Но мы же все знаем, да, что есть, у нас есть яркий пример наш по Турции, да, где мы там ждали разрешения строительства, хотя все было понятно, все четко, и по нашей модели должно было, по большому счету, уже быть построено и так далее. Но есть вот эти бюрократические аспекты, и вот эта связь между нашим комьюнити, между нашими ожиданиями и реалиями бизнеса, вот она бывает, что происходит вот такие моменты. Поэтому одна из наших целей это то, чтобы наше комьюнити тоже было осознанным, понимающим, откуда деньги, понимающим, как зарабатывает компания, понимает, как строится бизнес-процесс. Потому что обычно из-за непонимания приходят люди и говорят: нет, мне все равно, как вы и где вы зарабатываете, да, вот мне надо вот так. Ну, то есть это такая позиция в одни ворота. Поэтому мы стараемся сделать все возможное и, как Артем вчера сказал, и невозможное, да, для того, чтобы предоставить качественный продукт. Да. Но в том числе, и мы открыто об этом говорим, мы часто не можем повлиять на бюрократические издержки. Поэтому как только открывается escrow счет, обязательно на новостном канале будет оповещение, что можно будет покупать квартиру. Бронирование уже доступно, кстати. Да, но это то же самое, что вот вы задавали вопрос, почему мы понижаем проценты. Ну, все логично ложится, потому что мы не можем смотреть что-то будущее там, да, потому что приехали в Дубай, нет, у нас Рамадан, приехали там еще там, когда раньше там, да, у нас праздник, да, пятница, в пятницу мы не работаем, мы сидим там 3-4 дня, приезжаем, мы заехали, там, допустим, там, как мы переоформляли, да, документы, там, целый день просидели, помните, что вообще там, а наша нам должна была Тимура и моя, мы там просидели целый день, понимаем, они никуда не спешат, они сидят, чаечек погоняют, больше ничего не делают, никуда не спешат. Поэтому вот за этого мы понижаем процент для того, чтобы у нас была стабильная, четкая, конкретная компания. Мы закольцевали весь бизнес, и поэтому мы переходим на капитализированную недвижимость, правильно, да? Вот, это наша цель, для того, чтобы мы все видели и понимали, что когда у нас будет, допустим, вот примерно, как мы вот сейчас к чему идем, что там даем 40% годовых, это мы обязательно даем гарантированно. Может оно вырасти и 80%, 100, может 120, все зависит от того, как мы продадим. Вот, допустим, пример лизинг, все видели, там, да, мы выставили проект, продали его за 4 месяца. И, соответственно, процент увеличился, да, 127, да, 117 годовых, да, 112 годовых. Понятно, нам тоже так хотелось бы продавать с такой скоростью и, соответственно, отложить деньги и дальше, чтобы этот проект строился, а мы дальше инвестировали в другие какие-то проекты. Вот, в принципе, к этому идем. Через месяц мы уже вам покажем полностью всю платформу, как мы это все привязали. И наша сейчас задача сейчас полностью передать вам, чтобы у вас было 100% гарантия. Мы переписываем полностью на вас всю недвижимость, для того, чтобы каждый ваш инвестор, да, которого вы пригласили или который сейчас здесь находится, чтобы он был 100% застрахован. У нас уже, как бы, в принципе, мы уже пришли к этому
У нас тут мы построили 2 больших корпуса и, соответственно, будем полностью переписывать на ваших топ-лидеров. Топ-лидеры будут переводить на других лидеров. Мы вчера общались там, да, у нас Сергей Кожина команда есть, если, да? Можете руки поднять? Я хоть видел там. Вот. Мы вчера общались, вместе я все полностью объяснил. И вам всем понятно, ребята, что вчера мы общались, говорили? Да? Вот. Надо просто понимать, что мы к чему идем? К тому, чтобы была безопасность. Наша задача сделать так, чтобы каждый инвестор был 100% застрахован. Понимаете, да? Вы проинвестировали, мы вам дали уже недвижимость та, которая у нас есть. Потому что если человек у нас получается, мы не привязываем вас к токену, да, токен у вас, соответственно, растет на протяжении там, каждодневно. Допустим, вы там проложили там, 100 тысяч долларов, да, со 100 тысяч долларов он начинает там расти токен 40% годовых, мы разбили на 12 месяцев и на 30 дней. И, соответственно, каждый день у вас будет постепенно равнозначно токен у вас расти. Это utility токен. Понимаете, да, это что это или нет? Кто понимает вообще про токен? Можете руки поднять, чтобы хотя бы... Вот, вообще нормально. Но если всем понятно, то мы токенизировали недвижимость, мы оцифровали полностью эту монету свою, именно привязана именно к квадратному метру, как бетон. Да? Бетон токен, бетонный токен, можно так сказать, Асгард бетонный токен, мы его будем точно называть. И, ток-бит, бетон токен. Поэтому что здесь интересно будет, что вы, допустим, проплатили, то есть проплатили нам за квартиру, мы вам квартиру отдали, и 40% годовых вам идет растет. Мы этими деньгами дальше берем в управление, дальше начинаем развивать свой бизнес. И, соответственно, каждый человек может продать, допустим, не ждать там целый год. Да. У него там вырос там токен, например, там, он 100 тысяч долларов, а на 107 тысяч долларов. Он выкинул у нас на биржу, мы у него выкупили этот 107 тысяч долларов. Ему, допустим, подходит 7%. Кто-то хочет, допустим, я подожду там год, компания обязуется мне отдать там 40% годовых. Это понятно, да, или нет? Что каждый из нас может в любое время просто выставить токен на продажу, и мы, соответственно, токен может купить. Или кто-то в этот пул не успел, там, да, допустим, вот пример, там, у нас по 1300 не успели люди, они говорят, мне было бы неплохо купить по 1300. Человек, допустим, деньги ему понадобились, он выкинул на биржу, сразу же мы у него выкупили. Вот. Поэтому идем, как бы можно сказать, ломаем чуть-чуть систему в плане именно построения правильной автоматизации бизнеса для того, чтобы мы вошли в историю. Это реально мы выходим в историю. На сегодняшний день мы все прекрасно понимаем, что сейчас уже все оцифровано, и все сейчас мы уже должны привязываться так, чтобы... Можете допустить Артем объяснит просто более. Смотрите, тут еще вот вопрос, это возвращаясь опять к этому 2,5 и так далее. То есть, если мы говорим про то, что мы с вами вместе работаем в одной команде, то вы должны понимать, что для такой компании, как наша, нам короткие деньги, да, особенно если мы говорим, что у нас есть всякие бюрократические вопросы, да, то короткие деньги для нас это определенный риск. Да, потому что если вдруг мы там, не получаем разрешение в этом месяце, в следующем, а получим его, например, там, через 3 месяца, если вдруг какая-то либо законодательно происходит процесс, либо еще что-то, что сдвигает немного срок, да, то мы, соответственно, процент надо выплатить. Да? Он же откуда-то должен взяться, соответственно, у нас возникает риск. Поэтому, как нам даже для компании, намного выгоднее длинные деньги, когда у нас есть запас, хотя бы там год. Да? Поэтому мы также понимаем, что сообществу точно важна ликвидность, потому что природа человека такова, что люди нетерпеливы, да, и они год даже выдержать, там, очень многих людей, они такие, там нет, год это слишком долго. А получается, что человек посредством токена, да, предоставляет нам финансовый ресурс. Мы идем, покупаем землю, вот у нас есть кирпичи, бетон. Он приходит через полгода и говорит, окей, у меня там так жизнь сложилась, мне нужны деньги. Мы ему говорим, хорошо,
что там 4 мешка цемента забирает, вот, там еще песок и так далее. Вот это все, что у нас есть сейчас вчера вот ситуация была, там, Боровик, есть Боровик у нас? Да? Вчера у нас была ситуация, да, человек проплатил, захотел забрать нам деньги, там мы ему сразу выплатили, да. Вот, правильно, Дима, да, конечно? Вчера там в твоей команде там есть там человек, и мы просто, ситуация такая, понятно, что мы делаем себе запас финансовый, да, для того, чтобы в случае чего, там, форс-мажор, там, человек может, не дай бог, там, заболеть, там, или еще какие-то моменты. Но было понятно, что идти на эти все, как бы, понимающие, как бы, именно проблемные эти вот ситуации, которые у вас произошли, там, да. Но когда будет токен, он будет быстро, да, у нас со скоростью света любой человек, который из нас может купить. Мне понравилась там вчера девушка, она говорит, она сама с Тбилиси, она говорит, у вас будет сейчас новый проект, а я могу я перекинуть свои деньги, там, перекинуть именно в другой проект. Мы тоже это рассматриваем, то же самое она может перекинуть на другой проект, на объект. Да. С уже заработком своим тем, которые она уже заработала. Да, вчера был вопрос по поводу того, что зачем тогда комьюнити в целом, да, вот количество людей. Я говорю, смотрите, во-первых, люди могут раньше этого срока, да, предоставляя ликвидность вот такую, то есть раньше срока можно понимать, что, ага, я, допустим, там вошел в проект, я должен ждать целый год. Да, но если через полгода что-то случается, компания максимум, вот опять же, там, кирпичи, бетон может выдать, но в рамках комьюнити точно будут люди, которые готовы будут, конечно, с каким-то дисконтом, но выкупить этот процесс, выкупить эту долю. Это точно, и уже и сегодня, если вы там поспрашиваете даже там у топ-лидеров, допустим, может ли кто-то выкупить мою долю, то они с дисконтом 100% купят. Вот, потому что это вопрос, конечно, веры в компанию и так далее, но это всегда вопрос такой, что чем больше сообщества, чем больше механизмов, которые можно передавать свои активы от одного человека к другому, тем мы как компания становимся крепче. Понимаете, о чем я говорю, да? Все, шикарно. Окей, давайте, наверное, да, чтобы у нас побольше вопросов, мы успели обработать за это время. Здравствуйте, доброе утро. Та самая девочка из Тбилиси. Да, спасибо за девушку. Вопрос такой. А как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Гаянэ. Гаянэ? Гаянэ, да, Гаянэ Шахаян. У меня такой вопрос. По правилам, я не знаю, как это правильно произнести, когда будет сдача Асгард Таун? Потому что очень часто нам легко привести человека на объект, показать, что в принципе происходит периодически, и он спрашивает, окей, супер, когда сдача? Когда, допустим, вот закончат и встанет этот корпус? Добрый день всем. Сдача, разрешение на строительство на 3 года, за 3 года мы не сдадим. Я скажу, что я хочу за 2 года сделать. И вот просто у нас жестко там, да, но по ходу действия у нас год дают сейчас, да, что как раз мы за год мы точно выйдем, да. Ну да, там из сваи земли вылезти, да, и там уже, соответственно, уже пойдет быстро стройка, потому что самая невидимая работа, это когда ты уже голубаешься в этой земле, да. Это самая трудоемкая работа, невидимая работа. Как Владос сказал, 3 года у нас есть, 3 года у нас Все видели, как вот мы, все нам рассказывали, говорили, там, вот, там, мы не успеем там построить вовремя, да, именно Авсалар. Все же видите, как построили. Но я уже, вот, самое что интересное, я сегодня созванивался с Сергеем, он уже говорит, что мы уже там начинаем ремонт делать в первом корпусе. Представляете, мы уже крышу там поставили, что уже внутри делаем ремонт. Это дети наши строят, это мой сын Муса, сын Тимура, это наши дети, они сами строят под нашим руководством, мы смотрим со стороны, наблюдаем, и ребята каждодневно трудятся для того, чтобы вас как бы обрадовать, чтобы вы видели, что действительно как грибы все растет, да, потому что очень быстро смотрят. В Авсаларе мы номер 1, я не знаю, в Алании номер 1. Сейчас в Алании по скорости стройки номер 1. Я думаю, что в этом году мы 100% сдадим этот объект, правильно? Да? Сейчас вообще там никто не строит. Они ходят, как, знаете, как на музей. Да? Все там стоит, мы как бы делаем свое дело. Так, ну что, следующий вопрос.
спросить по поводу девелоперской компании. То есть хотелось бы немножко больше информации о том, почему ее решили делать, какого она собирается быть размера, то есть в какой фазе формирования она находится, потому что доверие организации основывается на ее способности построить в итоге, не только продать токены, а именно построить объекты, распродать их и, соответственно, получить прибыль. То есть размер, на какой, учитывая большую географию, там, где вы собираетесь строить и строите уже. То есть это будет только для Грузии, это будет только для Грузии для одного проекта или для двух проектов, это будет долгоиграющая какая-то компания и так далее. То есть немножечко в этом направлении, если вы можете развернуть. Спасибо. На сегодняшний день мы застолбили, я не знаю, где-то проектов 5 по всему миру. Мы просто не можем вам полностью все наперед сказать, потому что мы уже поняли, что такое сеть. Когда мы что-то говорим, нам сразу, соответственно, 1000 вопросов каждодневно. Представляете, у вас 10 тысяч людей, вот 10 тысяч людей просто, а что туда завтра, а вот какая там ситуация, а почему не, а вы тут обещали, а вот вы говорили. Мы уже переживаем, боимся что-то наперед вам говорить, но точно, что мы перестраховали, тогда мы взяли одну землю, вторую землю сейчас полностью, сейчас делаем тоже документы, и вам полностью уже готовы все проекты будем давать. Понятно, что мы не будем строить именно только в одном Тбилиси, да, мы сейчас берем многие, мы сейчас вот Ташкент разрабатываем очень сильно, сейчас в Лугане там у нас уже полноценно, уже документы практически все готовы. Вот. Я сейчас в Бангкоке ищу, там в Бангкоке нам тоже интересное предложение там дают. Мы стараемся по всему миру, свои, можно сказать, руки засунуть, но опять же таки в каждой стране надо выходить на первые лица государства для того, чтобы нам проявить, допустим, как мы должны проявлять уважение к государству, да, мы должны приходить там, к мэру там, или до того, что чуть ли не до президента, чтобы действительно нас могла государство поддерживать, а не создавать нам проблемы. Мы все прекрасно понимаем, что наша задача найти сначала контакт для того, чтобы мы могли спокойно работать правильно и быть застрахованы. Это первое, это самое главное для нас. И когда мы уже увидели, что в Тбилиси здесь все хорошо, здесь идут люди, здесь очень хорошо нас встретили, они теплый народ, действительно, грузины очень порядочные, правильные люди, там, у них менталитет похож, в принципе, как на наш, да, там, особенно с ингушетией, они вообще там, куда они зайдут, до чего-то там благословляют, как будто там, да, как икона какая-то, да. И самое что интересно, понятно, что здесь мы уже начали делать свою строительную компанию. Почему? Потому что мы поняли, что когда ты начинаешь нанимать строительную компанию, да, это 30%, 40% мы где-то теряем. Представьте, на сегодняшний день, если у нас себестоимость проекта там было $1000, там, да, квадратный метр, мы отдали 1300, продали его. Сейчас ситуация такая складывается, что мы со всем нашим подходом профессионально, грамотно подошли, нашли ладо, а ладо у нас есть это? Настройки нашли, да? Вот. Ладо это серьезный человек, мы вчера видели, да, это на очень серьезном уровне, он построил здесь такие объекты, что можно даже удивиться. Он, для меня он как отец, я не знаю, он очень воспитанный, серьезный мужчина, человек слова. Вот. Мы приезжаем, мы его только не слушаем, там, да, потому что он говорит, вот так, все системно, все правильно. А тот человек еще с Алдеповской такой закалкой. Вот. И мы поняли, что надо создавать свою, делать строительную компанию. Вот. Открыли мы лицензию, сделали строительную свою компанию. Это очень усилило еще больше наши риски для того, чтобы уже сминимизировать эту маржинальность, на которую мы можем полностью еще сами рассчитывать, чтобы был запас именно прочности финансовой. Понятно, да, это почему? Да, плюс еще бонус контроля, да, свой, то, что мы там уже контролируем каждый день. У нас в штате уже, сколько, 12 людей, правильно? 12, да. 12 людей у нас уже в штате уже своих людей, там, инженеры, там, ну там может быть. Я хочу рассказать, взял отдел по того, главный инженер, начальник участка, менеджер по проекту. Он посмотрел, сейчас все по-новому делается. Раньше как раньше, главный инженер, начальник КПО, начальник участка, прорабство. Ну все, у него вся команда готова. Поэтому мы знаете, как
Мы тоже сейчас рассматриваем там какие-то бетонный санузел там поставить там свой. Там, мы понимаем, что если там, допустим, проект там будет большой, там здоровенный один, второй, то, соответственно, чтобы закольцевать полностью весь бизнес, то же самое там и... Цель создания подобной строительной компании, все понимаете, да, зачем это делать? Да, это контроль, и, соответственно, зачем давать нам деньги, там, допустим, с другим застройщиком, если мы можем сами, соответственно, строить. Вот, все элементарно, все просто. Поэтому, да, зачем деньги давать нам 30%, 30% это тоже не маленькие деньги. А то есть некоторые застройщики, там, допустим, там мощные, там, они и 40, и 50% берут. Ну, вот как-то так. Давай, следующий. Здравствуйте. Вопрос. Я инвестор, хотела купить квартиру в Дубае, и первоначальный снос 30%, правильно? И вот как компания сможет помочь насчет как виза или как въезд в страну, как с документами, как с пропиской, я имею в виду. Вот купить квартиру в Дубае, какая у меня будет, как сказать, ну, гражданство они не дают, но как бы виза или прописка, как компания может помочь? Смотрите, вы в какой вы структуре находитесь? Есть у вас кто там, топ-лидер или кто вас пригласил? У меня топ-лидер Бахадыр, я с Узбекистана. С Узбекистана, с Ташкента, да? Александр Казимирович. Ну, я не знаю. Давайте, смотрите, тут надо разделить вопрос на несколько частей. То есть первое, если мы говорим по покупке квартиры, то вообще вопросов нету. Вот, если мы говорим, какие после этого происходят еще дополнительные бонусы, да, то мы можем это обсуждать отдельно, учитывая ваше гражданство, учитывая ваши там, цели, да, опять же, какую визу вы там хотите, это ВНЖ вы имеете в виду или ну, что, то есть мы можем дать отдельную еще юридическую консультацию в этом моменте. Хорошо? Вы прям поднимайте руку и держите. Вы задавайте самые тяжелые вопросы, которые там вы действительно смелее просто подходите. Давайте в такой дружеской, нормальной обстановке, а то мы так все такие напряженные здесь сидим, мы уже сами напряглись, если честно. Я уже там сижу, что думаю, как вам отсюда ответить, что за... Да, вы, может, после вчерашнего вы так, вам, может, водички побольше Да, добрый день. Хотелось бы узнать стратегию продаж наших объектов. То есть, что сейчас в данный момент используется. Но известно нам, что мы работаем с ассоциацией застройщиков в Грузии. Есть ли еще какие-то дополнительные каналы по продаже объектов? Может быть, вы используете где-то внешнюю рекламу в других государствах? И на что планируете еще использовать? И на что больше будет упор? На внутреннее комьюнити или больше какие-то партнерские каналы будут расширять? И какие сроки примерно по продаже самого объекта от квартала? Спасибо. У нас может Илья рассказать, если он вчера выступал у нас. Илюш, может, если тебе задать этот вопрос, тебе передать микрофон? А мы там дополним, потому что это очень серьезный человек, 17 лет он у нас в бизнесе, он сам общается с нами, мы от него сами учимся, потому что человеку точно есть багаж опыта. Да. Что касается продаж, это вчера очень много интересовались насчет этого. Мы начнем уже скоро делать кампанию специальную, которую будем все каналы абсолютно использовать, и цифровой маркетинг, и social media, то есть все, что есть на этом свете, все, что можно использовать, мы обязательно будем использовать и будем выходить на весь мир, конечно же. Потому что проект такой, которым уже интересуются от всего мира. В основном у нас клиенты из бывшего СНГ, то есть русскоязычные, есть из Польши очень много, интересуются из Израиля и Сауди Аравии, то есть и того же из Дубая уже люди уже связываются с нами и интересуются этим проектом. То, что мы будем этот проект выносить по всему миру, это однозначно. То есть будем все каналы абсолютно использовать. Это мы знаем, уже опробировано, не один раз использовать, так что будем согласовали бюджет, как бы, и поэтому мы можем уже это полностью профессионально подходить, правильно? Да, подготавливаем сейчас все материалы для того, чтобы создать стратегию всего маркетинга. И потом уже пойдет все уже.
Вот, насчет этого вопроса я могу ответить через буквально месяц, когда у меня все материалы уже будут на месте, что когда я уже начну уже рекламировать, и департамент маркетинга уже начнет рекламировать, то тогда у меня уже будут какие-то прогнозы, как пойдет, как лиды будут заходить, какие лиды будут заходить, как часто будут эти лиды заходить. В связи с этим я могу уже статистику даже выставить компанию Asgard, или они могут уже потом вам переслать вот это, всю информацию и более так детально могу вам потом вам объяснить, что как будет. Сейчас, к сожалению, не могу точно дать говорить, потому что практически даже материала нет. Не за что. Я сейчас добавлю, вы все знаете, что у нас там будет. У нас там будет бассейн, у нас там будет вот сегодня, вот я плавал сегодня, да, шикарный бассейн, это он просто доплавал, ходил еще шагами. Вот такой у нас будет бассейн или не такой, знаешь, плавал в бассейне, видели бассейн? Спортзал, да. То же самое, я вчера всем рассказывал, я когда приехал в Тбилиси, я себе не мог снять квартиру, чтобы у меня был спортзал, у меня чтобы был сразу же бассейн, спа-процедуры, чтобы я мог полностью никуда не быть, подземная стоянка, да. И чтобы я мог полностью себя, знаете, как бы экономить свое время. Потому что вы все прекрасно понимаете, в Тбилиси, если мы выйдем, где-то 45 минут надо добираться там, до какого-то спортзала, там, 40 минут добираться там, до какого-то бассейна там, и так далее. И это очень как бы проблематично, если у тебя времени нет, а у нас, как всегда, времени нет. Хотелось бы, чтобы у нас все было внизу, спустился в лифт, на первый этаж лифтом и, соответственно, попал туда, куда тебе нужно. Вот, поэтому искал квартиру, не мог найти квартиру, она стоила $2500, это у нас Ким Давид, вот, заехал в Ким Давид, а там на самом деле ни ремонта, ничего, вообще не понимаю, за что там надо платить такие деньги, конечно, зашел, они мне говорят, надо 2,5 заплатить сейчас, 2,5 потом, и $5000 надо дать за то, что там что-то ты не наполомал, не навредил. Я говорю, что тут ломать, тут нечего ломать даже, понимаете? $2500 мне дали за один плюс, представляете? Начинаю потом искать, так и не нашел. Вот если реально, вот кто в Тбилиси живет, можете мне найти квартиру, я бы там жил, потому что такой был корпус, как вот мы сейчас построим. Его нет, реально нет. И это понятно всем, потому что в Ким Давиде сейчас недвижимость стоит, сколько там просто недвижимость стоит? $5000, да, $5000 квадратный метр, да, вы в Тбилиси знаете, да. Вот, поэтому, знаете, как мы стараемся делать все правильно, да, идти к тому, что мы полностью изучали, сколько должно быть паркингов. Мы почему вот эту вот бюрократическую сторону, вчера я рассказывал, это мы делали документы именно на паркинге. Потом, соответственно, с 27 тысяч, с 17 тысяч сделать 27 тысяч, да? 17 было, правильно? 17-27. Застройка это получается 44, было 29, да? 29-44. Вот вы представьте, с 29 тысяч 44 сделать. Это результат или не результат? Я думаю, это результат, правильно нет? И, соответственно, те, кто проинвестировали, они, соответственно, должны понимать, что ваша сейчас 100% застрахована именно квартира в том, что мы полностью ее расширили, увеличили коэффициент, сделали выше, поставили паркинги, и, соответственно, что объект стал в 3 или 4 раза как бы дороже. Понимаете, да? Потому что у вас там вот там все, что там находится, да, это дает ценность этому квадратному метру. Поэтому мы это благодаря тоже, конечно же, Илюше, потому что спасибо, Илюша, тебе, ты нам помогаешь в этом деле. И мы поняли о том, что лучше подождать, лучше 2-3 месяца. Ну и понимаете прекрасно, что такое бюрократия, это надо все документы утверждать. Вот. Правильно, вы все это понимаете. Сейчас вот нам тоже говорят, что надо в реестр занести квартиры сейчас, да. Вот нам сказали, что 1 числа будет готово, да, перенесли на 25 число. И теперь смотрите, вот как вот мы даем от 7 до 12% годовых, да, то, что мы говорим, кто конечный потребитель, который у нас купит квартиру, мы даем от 7 до 12%. Все говорят, ну это очень круто, для грузина здесь иметь квартиру, и чтобы брала компания в управлении, мы берем себе 30%, а даем им 70%, да, понимаете, да, потому что компания берет в управление, мы должны как бы именно управлять, и, соответственно, рабочим нашим оплачивать, это 30% мы будем забирать от аренды квартиры на год. Вы можете посчитать, давайте вы смотрите, 2200 сейчас квадратный метр, это у нас получается $66 000 будет 30 квадратов, правильно? $66 000, как вы думаете, на сегодняшний день за $700 мы сможем сдать или нет? Илюша, сможет за $700 сдать? А $700 это получается у нас 30%, если мы заберем, это у нас сколько? 500, да? Будет у них чисто.
Да? 500 долларов, да? 490 долларов, да? Ну, вот умножьте, сколько, какой это процент получается? 5880 в год, да? Это 10% где-то плюс-минус, где-то мы около этого где-то есть, да, 10%. У нас очередь будет. Вот у нас, мы, как Илюша сказал, мы сразу 5 квартир купили, потому что прибежали, а потом они говорят, они ему верят, они говорят, елки, а реестр есть? Нет. Блин, ну уже деньги дали, он говорит, да как это назад, это все будет, Илюша вот их оттягивает, не переживайте, вот подождите, есть. Поэтому мы не переживаем за то, что мы квартиры не продадим. Просто именно к этому надо подойти профессионально и правильно, да, потому что наша задача делать это профессионально. Если бы мы приехали бы тяп-ляп, то этот тяп-ляп был уже бы там, я не знаю, Бог его знает, когда бы мы его продали в этот проект, понимаете, да? То же самое там подумали, там, что у нас там даже будет эта няня, да, потому что тоже удобно и комфортно, что, вот, допустим, вот у Ромы там есть там, да, красивые дети, там, и, соответственно, конечно, было бы, что они где-то могли выехать, там, где-то в ресторан, побыть до 3 часов ночи, а дети, соответственно, пришли как пионерский лагерь, да, и переночевали. Комфортно такое или нет? Мы максимально делаем так, чтобы было для всех все комфортно, но что мы делаем сугубо как для себя, понимаете? Я на электрической машине езжу, мы сейчас самую большую там электроставим там зарядку, да, которая 1400 киловатт, нет, 140 киловатт. Потому что это, чтобы ты приехал, машину зарядил там за 30 минут, и, соответственно, у тебя уже была машина уже комфортная. Потому что и так все переходят на электромобили. Поэтому, ну, все кладовую, да, вот кто вот, каждая такая мелочь, да, кладовая, да, вот правильно, вы приехали на паркинге, да, поставили себе машину, лыжи куда, карапанить надо наверх, отвезти там домой, но это невозможно, это уже просто это идиотизм. Да, до каждой квартиры есть кладовая, представляете, приехали на автомобиле, раз, кладовку подняли, себе поставили банки, шклянки, мы еще все еще с этого совка провыкли какие-то огурчики, там поставили, там где-то там. А еще сколько вещей, всегда у нас там 25 тысяч буч купили, там себе не знаем, куда их засунуть. Вот там вот будет вас проблема. Это тоже надо утвердить, это тоже надо сделать, но это комфортно, правильно? Это уже есть, уже понимание того, что ты полностью не засираешь свою квартиру, да, соответственно, уже скинул кладовую. И много-много таких моментов. Здравствуйте. У меня вопрос, наверное, к юристу вашему. Конечно. Как юридически защищены ваши клиенты-партнеры, ведь они не резиденты, ну, в большинстве, да, в рамках вашего договора и той страны, где находится объект недвижимости, на этапе строительства? Так, как защищены? Смотрите. Смотрите, у каждого инвестора у нас есть разные, то есть нужно смотреть по лотам, да, каждый лот. У нас есть, вы имеете в виду квартиры, например, или там лоты, которые у нас продаются на платформе. По квартирам они все, ну тут все понятно, у нас договор при продаже, рано или поздно мы зарегистрируем все в реестре, и, соответственно, у вас будет право собственности совершенно без разницы с другой страны. Что касается лотов, смотрите, мы сейчас делаем DAO. Каждый из вас будет учредителем этого DAO. То есть у каждого будет токен. Это юрисдикция Панама. В регистрирующий орган будет сдаваться полностью вся отчетность. То есть мы юридически не можем выпустить токенов больше, чем у нас квадратных метров. Значит, на DAO будет регистрироваться имущество. Вот, например, 1000 квадратных метров, вот, по первым лотам Towers 1, 2, 3, 4, 5, да? Все эти квадратные метры будут переданы вот этому DAO, а вы все являетесь учредителями этого DAO. То есть, по сути, только эти квадратные метры принадлежат вам. Этот туннель у нас получается foundation, это фонд. Да? Соответственно, у фонда есть активы, активы это квадратные метры. На каждый квадратный метр выпускается строго определенное количество токенов, составляется протокол, и, соответственно, там будет указано, например, значит, 1000 квадратных метров в Тауэрсе, договор такой-то о приобретении этих квадратных метров, количество токенов такое-то, и дальше целый список криптокошельков, которому принадлежит эти токены.
То есть это будет все отслеживаться, и даже если дойдет дело до какого-то суда, вы это в любом случае можете доказать. И второе, что мы делаем для наших клиентов, это мы разработали параллельно с токенами еще отдельные договоры, которые также будут заключаться с клиентами. Значит, это будет договор купли-продажи и договор уступки прав требований, в котором будет прописано, сколько квадратных метров вам конкретно принадлежит в этом здании. Также будет указано, что эти квадратные метры подтверждаются токеном. И, соответственно, вы сможете, так как мы понимаем, что наш клиент это не всегда, им еще нужна до сих пор, людям нужна бумажка, мы будем и бумажные варианты выдавать. При этом все токен является неотъемлемой частью этого договора. Да, то есть там прямо в договоре будет прописано, токен у нас будет как система учета. То есть токен мы используем, раньше использовали амбарные книги, чтобы записать всех, кому принадлежит квадратный метр. А теперь мы используем систему блокчейна вместо амбарной книги и токен как запись того, что он вам принадлежит. У меня вопрос, по маркетингу. Будет у нас маркетинг Лазартал. Потому что у нас существует сейчас текущий маркетинг. Да. Я просто хотела уточнить. Понятно, что ладно, уже вы продавать квартиры, это все супер. Но по клинике тоже вышли участвовать в продаже квартир. Я хотела уточнить правильно. У нас есть классический вариант, в котором мы даем там 5%. То есть сейчас, как у нас указано, что Грузия... Я вот извиняюсь, а вот у нас это дополнение или изменение проекта? Мне вот это интересно. Как вы хотите? Дополнение, хотите дополнить или изменить? У нас топ-лидеры все задают вопросом, что мы что-то изменяем постоянно. А мы это дополняем или изменяем? Я хочу понять, что у нас текущий маркетинг, который есть, он распространяется на этот объект. Да. Потому что я вопрос, честно говоря, задавала даже Ладу вчера, но он не смог. Он не в курсе, это ко мне. Ну ответьте тогда, пожалуйста, пусть Да. Мы дополняем или изменяем? Ты же понимаешь, о чем я говорю? Да, мы ничего не делаем, все в рамках установленных правил. Нет, Значит, мы дополняем. Если вы хотите, чтобы мы дополняли, мы будем все время дополнять, изменять, что-то делать, улучшать. Наша задача, просто к чему это говорю, это глубже, все прекрасно меня понимают, да, потому что все, особенно те топ-лидеры, которые наши сидят, они никогда не довольны, то, что мы что-то где-то изменим. А я объясню, у меня другая ситуация. Я привезла 8 человек, которые хотят Вот. Я хочу понимать, какой у меня маркетинг. Конечно, конечно. Вот видите, это значит дополняем, правильно? Значит, вы должны дополнить и вам дать эту возможность, правильно? Нет, я просто хочу понимать, я по тому маркетингу, который существует, я могу это применить, правильно? Ну ты объяснишь, да? Все, я уже сказал. Все, как у нас прописано, все точно так. Все, никаких изменений и дополнений в этом моменте нет. Может там, Дарья, ты там как-то застряла, там тут столько людей помогают. Может, Давайте. Эта часть зала, потом серьезности. Доброго дня, мене звати Аня. В мене питання від старшого сина. Йому 12 років, в нього є непогані заощадження. Коли я їхала когда я ехала на конференцию, он попросил меня узнать, как он может инвестировать в вашу компанию, получать пассивный доход, если программа неполнолетних не совершает. Умничка вообще. Смотрите, ему 20 лет, да? 12 лет. Значит, я предлагаю такой вариант. Мы не можем заключить, естественно, договор с человеком, которому 12 лет, потому что он является совершеннолетним. Но из ситуации можно выйти следующим образом. Аккаунт необходимо сделать на родителя, любого из родителей. И когда он достигнет возраста 18 лет, вы просто переоформите или передадите ему токены, или переоформите весь аккаунт на него. И, соответственно, токенизация также будет позволять вам сделать это даже без нашего участия. Вы просто берете и передаете ему токен. Ну, вот, соответственно, вы можете просто его авторизованы на себя. Вы можете, например, открыть второй аккаунт. Дивіться, є ж ви, наприклад, у Скалатанку, там є у мене картка, є картка Junior, у нього є своя картка Junior, тобто вона прив'язана під ваша, але все
все ж таки це не мій рахунок. Тобто він відчував свою виховну. Так, це зовсім не є проблема для нас. І давайте мне все да, значит, смотрите, вообще никакой проблемы. Можно открыть второй аккаунт, вы говорите, что это аккаунт ваш, как на родителя, и передать ему право управления. Потом, когда ему есть 18 лет, мы просто KYC, процедуру авторизации переведем на него, и все. Вопрос элементарный. Это часть. Да, ждать здесь вот просто нужно. Добрый день. У меня несколько вопросов. Первый вопрос по поводу токенизации, да, потому что это такая кому-то понятная, кому-то непонятная тема, регулирование и выход. То есть вы сказали, что человек может забрать деньги ну, то есть не дожидаясь года, да, то есть, смотрите, есть такая проблема, ну, допустим, в Грузии, да, то есть я вообще занимаюсь международной недвижимостью, там, в районе, как я пишу, 18+, опыт работы с недвижимостью международной. Грузия такая отдельная страна, очень интересная, здесь завтра наступает, ну, чуть-чуть позже, чем завтра, да, здесь по пальцам одной руки такого не очень хорошего фрезеровщика можно перечислить застройщиков, которые не задержали стройку. То есть здесь на год это вообще нормально. То есть здесь даже в законодательстве договора прописано, что полгода вообще не являются сроком задержки. То есть к чему я дальше говорю, к чему такая долгая прелюдия? То есть когда задерживается стройка, вы правильно говорите, что люди, они хотят здесь сейчас. И возникает вопрос, что а вдруг не достроят, вдруг не сдадут, да, и такой массовый отток денег. То есть, следовательно, если нет регулировки и нет определенного времени, отток денег уже похоронил не одну компанию, да, и банки, которые работают веками, тоже были похоронены. Ну, понятно, здесь все придут заберут депозит. Ну, конечно, да, абсолютно верно, да. И, то есть, если мы говорим про отсутствие регулировки относительно, да, то есть если депозит будет с минус 80%, то все остановится и такие. Давайте мы этот вопрос ответим. Мы поняли, да? В чем вопрос? Да, то есть непосредственно если будет регулировка токена и стоимости этого токена, потому что если ее не будет, при большом оттоке реально это будет просто даже самая классная, хорошая идея, добрая, да, она может превратиться в скам. Да, смотрите, по поводу регулировки стоимости. Первое. Вот вчера мы собирались с ребятами и общались по поводу как раз, что это за токен, который у нас, да? У нас токен не является валютой. Вот сейчас мы наблюдаем эти колебания, да, с биткоином, с эфиром, там, да, и, соответственно, когда идет повышение спроса, цена растет, да? Когда понижение спроса, цена падает. При этом при всем приросте цены ценность никак не увеличивается, да? То есть нету каких-то активов, которые стоят за этой всей историей. У нас утилитарный токен, то есть за ним стоит бетон, кирпичи, там, и прочие такие вещи. То есть оценка, не сам токен растет, это очень важный момент. Сам по себе он расти не может. Он растет его оценка. Это означает, что когда мы только начинаем со старта, его цена, допустим, единица, да? Через полгода это 1, запятая 2. Через год это 1,4. Мы это дробим так, что у нас каждодневная работа идут, да? Если вы представляете, вот земля стоит, у нас земля, да? Если мы глубже копали, значит она уже имеет ценность, правильно? Она уже дороже. Вы понимаете, да? Если мы выкопали. Если мы проделали работу, она еще больше становится дороже. Если мы там залили фундамент, еще больше становится дороже. И так далее, соответственно, будет этому нашему токену квадратный метр у нас будет расти, понимаете, да? Я понимаю, вы про спекуляцию говорите, да? Что не будет, я говорю про то, что, смотрите, что человек выкинет дешевый токен, да, копнули, начало расти, поставили, начало расти, задержали на год, он не растет. Он не растет. Вот поэтому
мы вам на сегодняшний день переписываем всю недвижимость, чтобы вы были спокойны, никогда в жизни не переживали ни за что. Вот у нас сейчас есть плавающая доходность, которую люди нам зашли, да, мы написали на них, да, полностью подвязали их под документы тех, что мы действительно построили, да, потому что мы купили землю на эти деньги, да, у нас земля стоит, там, допустим, на сегодняшний день уже вместе с проектом $7,5 миллионов, а у нас выкупили на сколько? На $6 миллионов, да, где-то выкупили, забронировали квадратные метры, да. Просто есть уже плюс, самый уже такой страшный форс-мажор, мы просто-напросто скинем полностью весь этот проект, который у нас сейчас есть, и раздали всем людям. Понимаете, да? Это я уже говорю на самом крайнем случае. А те, которые зашли под фикс, там по 2, по 3%, по 4,5, по 4, да, по 5, то мы полностью сейчас, мы уже выросли, да, и мы выросли, да, сейчас. Мы сейчас полностью на вас переписали всю недвижимость, чтобы вы были полностью застрахованы и спокойно спали. Понимаете, да? Потому что у нас на сегодняшний день будет уже больше недвижимости, чем вы нам проинвестировали. Вы это понимаете или не понимаете? Почему? Потому что мы построили, вложили деньги, выросла у нас квадратура в 2-3 раза, и у нас есть уже полностью, у нас активов больше, да, на сегодняшний день, чем вы проинвестировали. И наша сейчас задача сделать так, чтобы у вас все инвесторы, которые проинвестировали, да, мы сейчас хотим сделать так, чтобы они были не инвесторы, они были как у нас покупатели. Чтобы вы у нас купили уже эту недвижимость, а через ровно год мы вам ее эту недвижимость продадим. И говорим, что 40% годовых мы вам гарантированно даем. Потому что мы посчитали, что 40% мы реально вложили. Правильно? Тогда получается, вы уже как наши партнеры, вы уже как наши клиенты, понимаете? Они инвестиции. Инвестиция это неправильно, правильно? Потому что под юридическую часть нам надо открывать лицензию, и у нас очень куча как бы именно может создаться там, да, мы торгуем с вами недвижимостью, понимаете, да, вы все партнеры. Вы у нас, допустим, проинвестировали сейчас, то есть вы купили сейчас у нас, допустим, квартиры, мы вам отдали, а здесь в Асгартаверсе мы строим. Вы такой, чтобы ситуация не сложилась, как вы говорите, что мы не достроили. У вас есть гарантия 100% недвижимости. Это вам достаточно будет или нет? 100% гарантия или нет? Вот сейчас. Я думаю, в истории такого нет инвестиционного проекта на сегодняшний день, чтобы вы пришли, проинвестировали, и вам как бы, ну, то есть вам дали на это полностью все документы на квартиру, вы сидите спокойно, ждете своего часа, когда другой проект построится, и, соответственно, мы выполним свои обязательства. Есть такой где-то проект? Вы мне скажите, его на самом деле или нет? Все отлично, да. Это устраивает вас? Да. Сами понимаете, глупый вопрос, это не... Не глупый, это правильный вопрос. Любой вопрос, это вопрос, да. Вопрос глупый, я просто говорю, что вопрос не задан вопрос. Я просто дополню, смотрите, у меня есть такой скептик, очень серьезный друг, такой, я ему прихожу, говорю, слушай, Руслан, ты там, я его проверяю, говорю, там, да, я говорю, ты готов там вложить деньги? Говорит, это плохо, а вот не достроить, а вот там ракета прилетит, там, мы бункер сделали, все бункер спустимся там, да, мы даже там душ уже сделали, там, да, для того, чтобы там спуститься. Мы все, я ему так сразу же, так, ну, с юмором отвечаю. Он говорит, а как сделать так, чтобы я 100% застраховался? Говорит, ну я тебе вот, я гарантия, а если с тобой что-то случится? Я говорю, слушай, ну вообще уже капец. Говорю, давай смотри, как сделаем. Говорю, давай ты мне дашь деньги, но ты их не дашь, они у тебя будут в кармане, а я тебе буду 40% годовых давать. Он говорит, офигенно, да, круто. А он говорит, да. Я говорю, а ты уйдешь, если с тобой что-то случится, ты дорогу перейдешь, сейчас я собьет машина. Я говорю, больше сюда быть, он же скептик, сумасшедший, как-то именно внутри, да. Он говорит, ну да, то с тобой тоже может что-то случиться. Я говорю, слушай, такое ощущение, как будто с тобой накурились, да. Ты тоже можешь со своими деньгами уйти, правильно, и сбить ему машину. А потом поворачивается и говорит, слушай, блин, братан, а как ты вот это мне, я не понимаю, блин, у меня деньги лежат в кармане, и ты 40% годовых долбишь, да? Я говорю, да. Офигенно, классно. Я говорю, ты понял вообще суть или нет? Я тебе дал ту квартиру, которая у меня сейчас есть, которую я не продал, я тебе дал ее гарантия 100%. Она у тебя в кармане, твои документы. Это тебя устраивает или нет? И он уже потом в конце, вот как моя мама. Моя мама то же самое. Она пока я там все там по этим документам не разъяснила, она деньги мне не вложила. Потому что мама меня тоже просила. И он тогда же согласился, что 100% я согласен с вами работать. Понимаете? Потому что 100% есть гарантия. То, что мы будем будущее строить, там, да,
Вот вы нам поверили все, это понятно, что реализовываем. Но может быть такая ситуация, конечно, как вы говорите, могут нам задержать. Поэтому мы понизили этот процент, поэтому мы переходим на плавающую доходность, поэтому мы переходим на токенизацию полностью всей этой недвижимости, для того, чтобы вы полностью контролировали наши все процессы, что мы делаем. Вплоть до того, что на смарт-контракте вы будете уже видеть то, что туда даже щебень, бетон заехал, там, или арматура поехала. Понимаете, мы все полностью под отчетность вам будем это уже показывать. Спасибо большое. Да. Отвечая на ваш вопрос, если риски есть, но с ними есть и гарантия. Все супер, на самом деле, я ответ устроил. Единственное, я понимаю, что токенизация сейчас еще в процессе, да, то есть она я думаю, что в течение этого месяца мы уже полностью все перейдем на токенизацию. Хотел спросить, если квадратный токен привязан к квадратному метру, делимый или неделимый? Делимый. Все отлично. И легенький вопрос. Это был, да, теперь легенький вопрос. Смотрите. Делимый, неделимый, это просто вот как раз ведем переговоры сейчас. Ну, хорошо. Ну, хорошо, видите, да. То есть вопрос, да, делимый, потому что сказал делимый, ну, делимый, да? Да, пацан за пацан делал все нормально. Вот, дальше легенький вопрос, смотрите, по программе у нас 30% первоначальный взнос, 1,5 года рассрочки по $1000, да, а потом ипотека, TBC, либо БОК, да, ну, Джорджа Закарвелла. Проблемы у TBC и Закарвелла – это ипотека белорусов и россиян. Мы с TBC, смотрите, сейчас не работаем. Мы работаем с Джорджия Банк и Карта Банк. Есть такой банк, вот два банка, с которыми мы сейчас ведем переговоры. Понятно, это хороший вопрос. Это мы сами хотим себя перестраховать для того, чтобы вы полностью были все тоже застрахованы. Почему? Потому что нам не надо деньги, у нас есть свои деньги. Потому что вы нам, как бы, ну, то есть вы купили у нас как бы недвижимость, да, токены, и мы, соответственно, за ваши деньги строим. Понятно, что мы хотим перестраховаться, потому что я вот вчера уже говорил вам, да, что у нас есть служба безопасности внутри, она постоянно нам говорит, что там, нельзя нам вместе с Тимуром летать, нельзя нам ходить, нельзя нам дорогу переходить и так далее. Я уже до такой степени уже сам боюсь уже где-то переходить, я уже могу слушать 100 перелетов в год у меня, да, я уже начинаю бояться летать. Я говорю, слушай, можно как-то сделать, чтобы я просто-напросто спокоен был? Он говорит, ну, вы не должны летать, да, вместе. Представляете, мы с ним должны лететь вместе, а вы как не лететь, нам надо какие-то дела обсуждать, там, мы там летим где-то 6-7 часов. Ну, если что-то случится. Вот к этому мы сейчас пришли, потому что есть банк и есть организация именно недвижимости, и есть для того, чтобы мы переписали на вас всю недвижимость, чтобы вы были 100% защищены, да. Банк – это такая интересная вещь, что когда мы полностью весь проект сдаем его полностью в банк, банк забирает на себя 30%. Он оценочной стоимости всего проекта. Проект, допустим, стоит у нас сейчас около 24 миллионов долларов. Да? У нас сейчас есть 7,5 долларов, да? 7,5 миллионов долларов, это у нас есть полностью весь проект вместе с землей. Понимаете, да? Выдача ипотеки, я говорю сейчас, мы полностью все эти, как это все работает, мы это полностью проект сдаем. И им ипотеку, мы иду. Ну а как я сейчас могу сразу про ипотеку помогу? Дадим ипотеку. Смотрите, дадут, потому что мы, во-первых, не работаем с TBC, а дадут, потому что Джорджия Банк и Карта Банк работает. Карта Банк работает с бизнесменами, да, это бизнес-кредит, да, а он нам дает кредит, мы сами определяем, кому давать, кому не давать, понимаете? Нам это больше подходит для нашего комьюнити, понимаете, да? Мы определяем, вот вы нам пришли, 30% проплатили, мы составили с вами быстрый, классный, качественный договор, если вы не будете платить, мы вам полностью заблокируем, вы шли варианты, да, если он задает вопрос, что там ипотеку TBC не даст. Да, предусмотрено 4 варианта, что будет, если дадут ипотеку. Да, так это говорит. Предусмотрено 4 варианта, что будет, если вдруг так получится, что вам дадут ипотеку. Причины могут быть разные. Значит, первый вариант. Вы можете продать, уступить свои права требования тому, кому ипотеку дадут. Второй вариант. Мы вам дадим еще 6 месяцев, чтобы вы, в течение которых вы будете платить также по $1000,
течение которых вы можете найти другой вариант ипотеки. Но в этом банке не дали, пошли в другой банк или еще куда-то. Следующий вариант, что мы можем предоставить на период строительства вам рассрочку, то есть разделить платежи пропорционально и предоставить рассрочку на период строительства, если вам вдруг не дали ипотеку. Вот. Это прямо предусмотрено. Это прямо предусмотрено в нашем договоре. Мы по итогу, мы же настроены на то, чтобы вы купили у нас квартиру. Поэтому, соответственно, если вдруг так получится, что ипотеку не дали, мы с вами сядем и рассмотрим, какие варианты возможны конкретно в вашем случае. И самый последний вариант – это расторжение договора. В любом случае дадим ипотеку. Мы как раз над этим работаем, потому что вы наши все люди, мы вам всем доверяем. Как мы вам можем доверять, если вы нам доверяете? Поэтому наша задача сейчас прийти к такому банку, который нам даст кредит, и мы, соответственно, этот кредит перекинем на вас. Нам разницы нет. Если мы взяли 15 миллионов долларов кредит, мы можем раздать этот весь 15 миллионов долларов на всех вас, понимаете, да? Вы можете срочку взять на 10 лет. А мы на эти деньги строим. Все очень просто. Понимаете, да? Схема понятна, это да? По поводу еще хотел сказать, по поводу страховки, по поводу гарантии, да, вам это все понятно или нет, да? На сегодняшний день у нас есть объект, да? Есть объект, который там у нас, который мы полностью перепишем на вас. Это подходит или нет? Как раньше, как мы работали, так дальше и работаем, просто вам дополнительно сейчас полностью переписываем эту недвижимость. Как она переписывается, эта недвижимость, понятно или непонятно? На кого она будет переписываться? Вот это самое главное, потому что мы к этому сейчас и идем. Пример, привести пример, как это будет делаться. Да? 7 миллионов, допустим, долларов у нас, я прихожу к Нестеренко, я говорю, есть Нестеренко? Это еще давно прихожу к Нестеренко, я говорю, Нестеренко, он все время, вот такой вопрос задает, а если что случится, если там куда-то где-то прилетит, а если еще что-то, вот мне люди требуют там какую-то 100% гарантию, надо гарантию, там дальше надо еще третью гарантию. Я говорю, хорошо, подожди, успокойся. Он говорит, я же потом сижу, думаю, блин, ну на самом деле, ну как ему доказать, чтобы он понял, что действительно, что мы действительно строим. Потом я ему говорю, слушай, а если мы придем к тому, что у тебя 7 миллионов долларов, мы тебе на 7 миллионов долларов перепишем сейчас недвижимости, и ты будешь сидеть спокойно или неспокойно? Он, спокойно. Я говорю, нормально это или нет? Мы построим, все сделаем, и потом перепишем на тебя все, и дальше всем время будем полностью деньгами управлять. Это нормально или ненормально? Вот вы мне скажите, вам, для вас это будет нормально или ненормально, что мы вашими деньгами будем управлять, но вам перепишем недвижимость? Подходит вам? Покажите, вот кому не подходит, поднимите руки, кому это не нравится эта схема? Всем нравится. 7 миллионов, значит, переписываем на него. У него есть 6 миллионов, которые привлек там Кожемяк Сергей, да? Который Кожемяк Сергей, соответственно, у него разница 1 миллион. Между Кожемяк, да, Сергей, и, допустим, Нестеренко. Это одна структура. Он берет себе на себя там 3 квартиры, отдает Кожемяку, там распределяет там, на него там 10-15 квартир. Он 10-15 квартир, у него есть тоже там Юля Мединская, там Бьярка и так далее. Понимаете, да? Бьярка Мединская есть же здесь, да? Юль. Да? Юль, сколько у вас там людей там есть, которые там по миллиону, по 2, по 3 привлекают там? Вот будет у нас у Мединской там, да, там, допустим, 5 квартир. Она уже понятно, что она привлекла, вы ей же верите, правильно? Она доверительная, как бы, ну, вы доверяете же, правильно тебе, там, твоя команда и так далее, да? Да. Мы такие сидим, думаем, да, классно. Ей доверяют, все супер. А потом надо придумать так, чтобы те, которые доверяют, они что-то не доверяют, подсознание, правильно ли? Потому что у Мединской есть там квартира, там она завтра тоже самолетом не должна с мужем летать, потому что будет тоже лететь там на службу безопасности, как говорит. Значит, надо, чтобы она тоже спокойно летала, значит, ей надо что? Сделать это, как у нас переступка? Договор просто. Вот. Понимаете, да? И сейчас объясните вам, как это делать. И мы пришли к тому, что если она переписала на себя 5 квартир, а у нее есть по $1000, вот как переписать квартиру, который человек внес $1000? И мы все время сидим, вот эту голову ломаем, думаем, вот это же надо все же раздробить, потому
партнерская сеть, правильно? Как это сделать так, чтобы еще каждый человек, который у нас находится в компании, да, был 100% застрахован. Вот сейчас вам расскажет Ира эту схему, которую мы придумали, и сейчас это мы будем внедрять после всего этого мероприятия. Смотрите, получается, что у каждого лидера структуры передаются в собственность квартиры по обычному договору купли-продажи. Вопросов в данный договор, как правило, всем понятен, всем известен договор купли-продажи недвижимости. Дальше нам нужно решить задачу, каждый мелкий инвестор, за который, например, закреплено 2 квадратных метра, да? Соответственно, далее, мы берем пример Нины Мединскую, у нее, допустим, квартира 100 квадратных метров. И она заключает с каждым конкретным человеком договор уступки прав требований на то количество квадратных метров, которые ему принадлежит. Например, если вам принадлежит 1 квадратный метр, в договоре уступки права требований будет написано 1 квадратный метр в такой-то квартире, в таком-то жилом комплексе. И, соответственно, когда происходит, если даже что-то случится с держателем квартиры, у вас есть договор уступки прав требований, который фиксирует ваши права на данную квартиру. И, соответственно, вы можете таким образом их защитить. Понятно? Просто добавлю к чему. У нас одна такая ситуация была, да, мы сейчас крупного инвестора привязали, да, к земле, да, и у нас он купил землю под 7% с половиной годовых, да, он нам прошел, это индивидуальный такой веб-клиент, и он говорит, давайте мы у вас купим землю, там, да, он говорит, если вы мне даете 100% гарантию, говорит, я с банка возьму свои деньги и, соответственно, вложу в вам, но мне надо 7,5-8%, мне не надо там 20-30%, дайте мне 8%, 7,5-8%, но 100%, чтобы я мог получать каждый год, понимаете, да? Мы покупаем землю за большую сумму денег, проходит 3-4 месяца, земля выросла в 2 раза. Ну, представляете, у него крыша едет, да, человек получается, ничего себе, 10 миллионов, давайте вот пример, 10 миллионов, да, 20 миллионов долларов стала земля. Он говорит, вы мне 750 тысяч долларов дадите, ребята? И у нас уже появилась конфликтная ситуация. Мы очень сильно взяли с этого пример, мы поняли, что на опережение что-то вам давать, потому что если вы полностью у нас, если завтра Асгар вырастет в 100 раз, вы завтра все, соответственно, что? Все потребуете, да, все себе квартиры сказать, мы продавать не будем. А где наш заработок? Как мы можем дальше управлять своим бизнесом, правильно? Это и есть большие риски. И поэтому вот в этой ситуации нам это хорошо как бы откликнулось, да, и мы уже увидели, что с человеком, это у нас был, с Тимуром мы вот приезжали в Дубай, это спорная была ситуация, понятно, что мы дали больше денег, но представляете, да, как человека будет жаба душить, если у нас то есть земля выросла в 2 раза. Вот вы можете себе представить картину, да? Летом у нас земля летом в Дубае стоила там 10 миллионов, а когда уже в декабрю она уже, соответственно, выросла, потому что сезон пошел в 2 раза, он говорит, нет, так не пойдет, давайте пересмотрим договор. И мы уже заложники, получается, ситуации, понимаете, да? Поэтому, чтобы наперед вам что-то где-то как-то не давать, мы вам даем полностью то, что у нас уже есть. Вот мы уже там взяли, построили, сделали и, соответственно, вам дали. И сегодня у нас будет тоже вам на гала-ужине, мы вам будем полностью давать очень интересный проект, да? Мы сейчас полностью переходим на то, что если мы сейчас берем этот проект, который, да, мы вам будем озвучивать, он уже, соответственно, будет иметь очень сильную цену. Почему? Потому что мы покупаем землю, к этой земле мы привязываем именно полностью, это у нас будет такое поселение, уже рассказывал, может быть, не раскрываешь себя. Давай на вопросы поотвечаем. Я просто подведу вас к тому, что вы просто понимали, когда мы общаемся именно с государством, государство говорит, мы вам можем выделить землю, да, но вы на этой земле должны освоить 40 миллионов долларов, ну, допустим, 50 миллионов долларов. Что вы там должны построить? Там, эко-поселение. Мы начинаем объяснять, рассказывать, поэтому таким макаром мы вынимаем сельхозземлю, чтобы перевести в не сельхоз, потому что сельхоз только может купить только грузин. Не сельхоз, это, понимаете, да, это может купить только у нас человек, который у нас любой иностранец. И чтобы это перевести и порезать эту землю, соответственно, земля сразу вырастает в 3-4 раза дороже. Почему? Потому что мы туда еще должны подвести коммуникации,
И, соответственно, когда мы это все это сделаем, это делается примерно на протяжении 2-3 месяцев. Это не есть это не есть там дом построить, да, понимаете? Ну, провести коммуникации там, или там, сделать там дороги на этой земле, ее устроить и порезать ее по 6 соток, это вообще, можно сказать, практически ничего. И сама ценность земли, она увеличивается, может, в десятки раз больше. И тут уже получается, смотрите, какая ситуация, что мы уже эту землю можем то же самое, вы как проинвестировали на эту землю, да, вы можете уже переписать, мы уже можем на вас переписать каждый участок земли. Понимаете, да? Это тоже наша есть стопроцентная страховка о том, что вы уже участники в нашем полностью всем проекте. Понимаете, да или нет? Вот сейчас вот уже у нас есть как ликвидность, да, получается, земли. Не какой-то там договор там, или еще что-то, да, у нас конкретно уже земля будет приобретена, правильно? Не так, почему по договору. Если мы будем на каждого момента... Не, по 600, да, вот, допустим, тоже у нас топ-лидеры, да, мы на них полностью переписываем, и мы, соответственно, так же самое, как эксплуатируем. Мы можем что-то. Все, да, значит, вообще идеально. Поэтому сейчас мы полностью переходим на экопоселение, нам интересно строить вот Тбилиси, 5 минут отъехал от Тбилиси, соответственно, мы заехали в экопоселение. Мы сейчас переходим уже на такой формат строительства. Он быстрый, качественный. Домик построить один, он там стоит, времени там 3-4 месяца мы построим маленький домик. Да, классно, комфортно, который 100%, X3-4 мы заработаем это 100%. Можно вопрос? Да. Добрый день, Владимир из Польши, я приехал. Такой вопрос по поводу Евросоюза. Вы изучаете, это интересный рынок, то есть инвестировать в Евросоюз, если изучаете? Нет. Если не изучаете? Нет, не изучили, неинтересно. Неинтересно. Окей, спасибо. Объясню сразу, маржинальность 30%, нам это вообще практически невозможно. Мы не идем в те проекты, там где нету X3. X3 это минимально. X3, X1 ты можешь потерять, но X2 точно ты останешься, то у вас, если мы раздали вам деньги, это у нас ноль. Мы с больше риска. X3 часть это компания Асгард. А ваша, понимаете, на 3 части, да, если мы вложили $10 000, мы должны заработать 30. Если мы 30 не зарабатываем, будут какие-то колебания, это неизвестно, что может быть в стране, у нас есть запас, 3-я часть. По-любому мы опустили цену недвижимости там на 30% и быстро скинули. Мы приезжали в Валенсию, да, в Валенсии там сколько там было маржинальность? 27-30%, да, заработок. Вы будете инвестировать под 1% году? Вот поэтому вот весь вам ответ, поэтому там очень проблематично построить. Там бюрократия, там вообще там, если здесь бюрократия, то там бюрократия там на 4 года там мы будем ждать эти документы. Надо успевать, пока грузят не Евросоюз. Вопрос от ваших партнеров насчет легальности сбора через крипту, через USDT. Вот есть какие-то документы, которые подтверждают, что сбор денег через USDT легальный, который можно поделиться с клиентами, партнерами, потому что задают такие вопросы. Легально ли это? У нас все договоры в фиатной валюте, у нас нет договоров в USDT, у нас договоры в фиатной валюте. Соответственно, USDT это только способ платежа. Если в вашей стране запрещено передача USDT, сейчас нигде между друг другом и между кошельками, тогда вам нельзя. А если в целом в Европейском Союзе в Литве открыты куча платежек, обменных пунктов и совершенно легальные вещи, вы можете использовать эти ресурсы для того, чтобы передавать USDT. Но нам, как компании, не запрещено использовать такой вид платежа, потому что все договоры, так или иначе, у нас запрещены в фиатной валюте. У меня продолжение вопроса про юридическое обеспечение. Если в случае смерти вашего партнера, клиента, и еще права не закончены по
еще строится. Каким образом передаете эти права? Все то же самое. Твой любимый вопрос. Да, это наш любимый вопрос. То есть для нас совершенно, по сути, для наследников совершенно не важно, что в наследственной массе. В наследственной массе могут быть как права, так и обязанности. Да? В данном случае контракты с нами – это права, которые должны перейти по наследству. То есть там с человека ничего никуда не потеряется. Соответственно, мы должны придерживаться совершенно стандартной процедуры. Идете к нотариусу, наследники идут к нотариусу, сообщают, что есть такое имущество. И нотариус по истечении в разных странах разный срок, например, в основном 6 месяцев, выдает каждому наследнику, он определяет, во-первых, круг наследников. Мы как компания их не можем определить, потому что у человека могут быть несколько детей, родители, муж, жена и другие наследники, которые являются первому кругу. То есть нотариус определяет, кто его наследники, выдает им свидетельство о праве на наследство, просто они обращаются к нам в компанию, и мы, соответственно, распределяем то, что у него есть. Если это токены, если это квадратные метры токены, то есть они пропорционально распределяются среди круга наследников, согласно вот этому документу, который выдал нотариус. И все, то есть никаких проблем в основном нет. Самая главная проблема, чтобы ваши наследники знали, что у вас есть такое имущество. В этом случае, смотрите, у нас партнерская программа, в принципе, это решает. Да? У нас структура, вы все друг друга знаете. Если что-то с кем-то случится, ваш куратор, руководитель может сообщить вашим наследникам о том, если вы сами не успели это сделать, например. Также есть стандартная процедура, когда ваш наследник, если он хотя бы знает, куда обращаться, вы ему можете хотя бы просто, не знаю, электронную почту САПа дать. Да, у нас, кстати, был. Да. К сожалению, у нас был такой прецедент уже, поэтому за 1,5 года. Поэтому он решился очень просто. Ну, это даже в том варианте, когда еще не достроили. Это касается договор вот это вот, или что у вас? Нет, у нас договор уступки прав не было. Да, это без разницы, на каком стадии объекта. Вот если человек не получил свои деньги назад, или у человека, который скончался, есть токены, они перейдут по наследству. Или право перейдет по наследству. Просто происходит замена стороны в договоре. Ваша задача сообщить нам, на кого оформлять. Давайте финальных пару вопросов, потому что у нас уже автобусы подъезжают, и нам надо дать вам еще время переодеться, чтобы поехать на... Задайте самый тяжелый вопрос, какой-то вот, можете, допустим, что самое вот болит, что у вас, допустим, что беспокоит больше всего? Да, больше всего. Можете вот, что, провокационный какой-то вопрос задайте, только банальный вопрос. Мне дали микрофон. У кого самый тяжелый вопрос, на который я не отвечу? Может, есть такой вопрос? Кто? Есть, вот подумайте все внимательно, есть какой-то тяжелый вопрос, на который вам задают, допустим, партнеры, там, да, которые или инвестора, которые говорят, что это невозможно, это нереально. У меня не тяжелый вопрос, у меня быстрый, потому что автобусы ждут. Скажите, пожалуйста, по строительной компании, та, которая сейчас в Грузии, она будет строить только грузинские объекты, правильно? Да. А Дубай строит... Нет. Будущих объектов... Да, будем делать тоже там строительную свою компанию. Будем развиваться, будем, соответственно, тоже там развиваться. Здравствуйте, меня зовут Антон, и вопрос у меня такой. Сколько на данный момент привлечено инвесторов, сколько денег, и какая у всего этого цель, и какой в итоге конец? Как долго это существует? Конец? Вы хотите конец услышать? Мы все будем счастливы и прибавления, вы играете. Все будем... Рано или поздно мы потеряем. Вопрос такой, какой конец, или когда будет конец, вот этот конец, давайте мы его уберем, смотрите. Какие надо вам еще раз, можете знать, что это? Без конца. Сколько у нас на данный момент инвесторов, сколько привлечено денег, какая цель на 10 лет, сколько привлечено денег, сколько инвесторов, и какая цель... Знаете, я могу сказать, смотрите, у нас есть внутренняя служба безопасности, да, нам запретили говорить, сколько нам проинвестировали денег. Я вам объясню. Я бы не хотел, чтобы вы бы увидели у меня где-то там, слава богу, что у меня как бы есть друг, как бы
да, который рядом ее можно поддержать. Но я не хотел бы, чтобы меня кто-то там где-то хапнул, там где-то куда-то выписали, забрали у меня ваши деньги. Вы понимаете, да? Если, знаете, как говорят, деньги любят тишину. Большие деньги — гробовую тишину. Да? Если мы сейчас будем говорить, какие у нас деньги, как сколько вы нам проинвестировали, соответственно, мы сами себя ставим под риски, и нам бы не хотелось бы это озвучить. Но то, что вы нам проинвестировали, да, у нас ликвидности на сегодняшний день в 4 раза больше то, что вы нам проинвестировали. Ирина, ответьте, пожалуйста, на вопрос юридический. Если по переступке права требования приобретаешь всего 1 квадратный метр, это не может где-то считаться ничтожной, недействительной, потому что мало квадратных метров. Но это же недвижимость. Недвижимость из 1 квадратных метров. 1 квадратный метр не может не быть собственностью. Единственный вопрос, что, например, в части стран нельзя на 100 человек зарегистрировать одну квартиру. Если это проблема, если в данной стране это проблема, и у вас только 1 квадратный метр, и, например, на квартиру нужно 30 человек, то, опять же, партнерский бизнес вам поможет. Вы можете все между друг другом договориться, и если что-то пойдет не так, вы просто перерегистрируете квартиру на кого-то одного из вас. Спасибо. Вот я одна, да, у меня нет группы 30 человек, ничего, у меня 1 квадратный метр, допустим. Тогда вы можете просто выставить его на продажу, и кто-то в комьюнити может. У вас же еще этот квадратный метр. Говорим сейчас об собственности и о конкретном вот этом вопросе. Как это будет решаться? То есть я тогда должна буду выставить это на продажу. На B2B продажу, у вас же еще будет токен, это будет упрощено. Смотрите, у нас есть Самойлов, и можно вас, Самойлов, можно вот выйдите к нам на сцену? Я же очень хотел бы попросить. Это человек... Да, вы правильно задали вопрос. Вот я хочу вас попросить, просто у нас есть очень сильный финансовый аналитик, вот вам Владимир Ильич, да? Замечательный друг, единомышленник, да, который действительно реально поддержал и поддерживает всегда, говорит, готов с семьей выехать там, в любую там, пору года, куда бы это ни было, где бы вы бы ни строили, я ему очень сильно доверяю, верю. Я разобрался в этой компании на все 100. Я бы хотел, чтобы, соответственно, лучше каждодневно провести какую-то школу для наших людей именно по поводу токенизации, да, по поводу токена и так далее. Потому что должна быть именно понимание. Потому что тяжело общаться, когда мы не понимаем вообще, куда мы идем, какая наша цель, какая наша идеология. Мы создаем здесь большую семью. Мы не создаем здесь то, чтобы мы где-то здесь нажились. Вы поймите правильно. Мы и так состоятельные люди. Нам нету смысла. Если я сплю по 3 часа, по 3 часа сплю, да, это не говорит о том, что мне надо спать потом по 2 часа. Вы должны быть все умные, стильные, модные, молодежные, креативные. У нас должно быть классное, позитивное настроение, и все мы должны друг другу помогать. Нам интересно, почему мы создаем комьюнити. Вы должны понять. Для того, чтобы каждый из вас нам мог полностью провести именно туда, там, где есть безопасность. Вы поймите правильно, да? Каждый из вас может привести, вот нас в Грузию привез человек, это кто? Боровик. Где он? Боровик есть или здесь? Вышел Боровик. Познакомил меня сразу же именно с очень нашим классным другом, это Николас. Вот Николас, встань, пожалуйста, вот это. Замечательный друг, да? И мне приятно, когда я приезжаю в любую страну, да, меня встречают. Я даже в шоке, я куда сейчас не приехал бы, да, меня все встречают. Говорят, вот, Руслан Анатольевич, здравствуй, привет, поехали в Питер, я не пью, поехали гулять, не гулять, давай по работе. По работе сейчас потом, давай мы там вот у нас есть то, приехал в Казахстан засыпали этими всякими подарками и так далее. Научитесь иметь 100 друзей, а не 100 рублей. Научитесь объединяться. Нас разделяют, а мы объединяем. Объединяем наших именно сообщества. И это надо нам менять. Мы оцифровали полностью монету, да, валюту именно к бетону. Точно так же, как моя мама. Моя мама говорит, я до сих пор не могу понять вообще, как это работает. Моя мама купила фунты, стерлинги, швейцарские франки, евро, доллар. И она сама не поняла, что она создала. Она создала индекс, понимаете или нет? Почему? Потому что любая валюта, евро провалилась. Она понимает прекрасно, что она компенсирует другой валютой.
И сейчас, а если все валюты провалятся, у вас останется земля, то, что Богом данное, понимаете или нет? Сейчас земли нету нигде, ценность это земля. Мы должны благодарить Всевышнего, то, что нам дают такую возможность приобрести землю и купить эту землю. Понимаете ли? Но мы благодаря нашему всему сообществу, да, человек не может купить себе квартиру, вот как вы говорите, ребенок, да, ребенок не может купить у вас там квартиру за 160 тысяч долларов. Мы сделали токенизацию, он может купить 1 квадратный метр, правильно? $1000 он может. И вы, если он еще пригласит, как моя мама говорит, а если 10 токенов куплю, говорю, ты у тебя будет 10 токенов, она говорит, 10 квадратных метров, да. А если, я говорю, мам, а если ты еще пригласишь в роддоме, пригласишь еще человека там, да, который купит 10 токенов, мы тебе 1 токен дадим в подарок, 1 токен подарок. Он говорит, да ты что, весь роддом полностью уже мне узнать. Понимаете? Потому что мама понимает прекрасно, что она привязана к недвижимости, это есть ценность, у нас это никто не заберет. Ну как землю можно забрать? Как можно недвижимость забрать? А вот заберут USDT, заберут у нас заберут у нас доллар, заберут у нас евро. Вы вот переживаете за свои деньги или не переживаете? Я переживаю. Я вот объясняю, у меня было $2 миллиона, я уже рассказывал на том мероприятии, я занес в доллары, загнал. Потом мне говорят, вот доллар сейчас забрали, в евро, потом сижу, боже, куда мне эти деньги, как их сохранить, Потом обратно, банки закроются, все, побежал, забрал деньги из банка, потом сижу, полностью сидел на них, вообще, реально боялся куда-то засунуть, не знал, куда засунуть. Пошел, сижу, мама сижу, куда мне закопать, куда эти деньги закопать надо, давай закопаем. Пошел в огороде, закопал, сижу, шизофрения, блядь, сосед видел. Сука, сосед видел, блядь, и я сделал, забрал потом эти деньги, потом как дурак ходил, куча ларьков накупил, куча того, не контролировал, не смотрел, не понимал, что я делал, не попал. Понимаете, чем отличается умный от мудрого? Что умный, он в задницу залезет, я говорю простыми словами. Но он до такой степени умный, что он с этой задницы вылезет, он разберется. Это дело времени. Но мудрость приходит с годами. Вы должны все понимать, мы не пришли здесь получать, мы пришли здесь создавать. Бог создал этот мир, давайте мы вместе с вами тоже создадим этот мир. Дорогие друзья, конечно же, будут у нас и дополнительные лекции, дополнительные вебинары, которые будут объяснять вообще принцип. Я буду их вести, будем с вами заходить сначала сдалека, что такое токен, токенизация, токеномика изначально, почему мы к ней пришли, ведущие корпорации переходят именно на токеномику, почему это будущее, и почему хорошо, что Асгард один из самых первых в такой самой прогрессивной вещи, куда придут все уже потом, а мы будем впереди и будем, как всегда, самые первые, берут все самое лучшее. И Асгард очень правильно делает, что ориентируется в этих больших вещах, потому что профессиональная команда позволяет нам делать эти вещи, заходить в самое прогрессивное, что потом будут на нас ориентироваться и нас копировать, повторяться. Но нас не скопируешь уже, да, и нас уже не повторишь, потому что, как мы знаем, копия всегда хуже оригинала. Оригинал — это Asgard Estate. Тяжело их повторять, потому что это все повторяки, это теоретики, да, мы практики. Вы видите, мы сами все это делаем, сами все вместе с вами это проходим. И каждую любую программу, вот сейчас, вот у нас там были такие олигархи, там говорят, давайте мы вас выкупим компанию, давайте мы вас там, мы сами так сделаем. Да вот они не сделают, потому что 2 года надо пилить. Это 2 года надо делать, это надо иметь большую компанию IT, это надо большие деньги. И самое главное, вот в этом, чтобы они могли скопировать и это сделать, да, это надо не 1 год. Вы поймите правильно, мы же целых 1,5 года работаем над этим, чтобы полностью автоматизировать, законцевать полностью весь проект, чтобы вы были все в безопасности. Вот это самое главное надо, чтобы вы понимали. Мы впереди на 5 лет вперед, поэтому вот эта ценность ваша, кто сейчас здесь, тот 100% будущий миллионер. Поэтому вы можете 100% здесь уверены быть и с нами идти на газ со временем, правильно? Так, ну что, дорогие друзья. Он ответил, Артему Остапову. Да. Я
уверена, что у всех летает вопрос, просто никто не дает до конца ответ. С токеномикой связаны спекуляции. Все боятся спекуляций, волатильности, допустим, выхода на биржу или вывода на биржу. И в связи с этим сканирование. Ответьте до конца именно вы, как вы понимаете, как вы видите, как это будет. Потому что все как китайские балачки, да, кто-то токен, но все боятся именно этого, потому что ни одна компания, а много компаний заскамились именно в данном вопросе. Благодарю. Да, отвечаю именно я. Значит, наш токен на внешних биржах торговаться не планирует. Соответственно, этот я как раз молодого человека начал отвечать по поводу утилитарного токена. То есть наш токен — это ЦФА, цифровой финансовый актив. Это учет обязательств. Поэтому его волатильность, его там супер хайповый какой-то рост, там X2 буквально сутки там и прочее, он просто невозможен. Потому что мы никаким образом не сможем создать столько ценностей, да, за сутки X2. То есть это невозможно. Соответственно, да, это воздух. Поэтому наш токен, как единица учета обязательств, он исключительно как обменное средство внутри нашего комьюнити. И когда мы говорим продать там, да, или купить его, да, то это только внутри комьюнити. Понимаете? То есть покупатели и продавцы только вот они все сидят. Понимаете? Поэтому, соответственно, таких историй, как памп, дамп, и прочих вещей, которые рушат экономику проектов, да, которые выходят на биржи, да, начинают торговаться, и, естественно, происходит спекуляция, у нас ее не будет, потому что у нас есть один момент такой, есть соблазн уйти, называется, небольшое вступление. У меня у нас просто в голове то, что автобусы приехали и ждут вас, у вас будет очень мало времени на то, чтобы переодеться и пойти. Есть большой соблазн у компании пойти в DeFi, централизованные финансы. Там, где мы можем отпустить только свободное плавание, он будет расти, падать и так далее, там все люди будут нервничать, посидеют, полысеют. Вот. И, соответственно, в чем хорошо, потому что никакого KYC, то есть верификации, никакого AML, то есть процедуры, где вас спрашивают anti-money laundering, это откуда вы взяли средства, и вроде хорошо и здорово. Но так как то, что мы делаем, и, наверное, вот действительно следует провести еще большое количество обучающих вебинаров, семинаров и прочих вещей. Потому что то, что мы делаем полную привязку, почему я говорю железобетонный токен, полную привязку к бизнесу. А это, в свою очередь, имеет как плюсы, так и минусы. Да? Вот. И, соответственно, минусы — это, наверное, скорость, потому что каждого человека мы должны знать. Потому что когда мы собираем деньги, потом мы идем в банк, и, к примеру, там 10 миллионов долларов кладем на банковский счет. Первый вопрос — это source of funds, где вы деньги взяли. Вот. И не проблема собрать деньги, проблема, чтобы это были чистые, белые, красивые, легальные средства. Поэтому мы говорим, а вот у нас есть реестр, и, соответственно, вместе с деньгами мы придем целый реестр покупателей, первоначальных покупателей и владельцев токенов. Они хорошо, на каком основании вы собираете? Мы говорим, вот у нас есть DAO Foundation. Это по факту криптофонд. Да? Вот. Ага, все понятно. Они начинают проверять людей. То есть, если у нас есть их данные, есть понимание, кто это, за что заплатил, чек подтверждено, мы говорим, а вот у нас квадратные метры переданы сюда. Они проверяют, чтобы мы не выпустили токенов больше, чем у нас обеспечено активом. Регулятор у нас запрашивает на каждый такой проспект эмиссии, говорит, давайте сюда актив и сколько токенов выпустили. Актив, сколько токенов выпустили. Вот, соответственно, мы приходим к такой системе, которая с одной стороны теряет, может быть, мобильность, не будет такой мобильности, как у битка, там, или у эфира и так далее. Но с другой стороны есть четкая, жесткая привязка, да, к сообществу. И посмотрите, что мы предлагаем. То есть, опять же, это, наверное, больше из профессиональной сферы, но наше предложение — это не public offering,
не публичное предложение, да, что «Эй, кто хочет на рынке, покупайте наш токен». Это не такое предложение, это private offering, то есть частное предложение. Для того, чтобы купить, ты должен зарегистрироваться и верифицироваться. Я понимаю, что с точки зрения сбора денег, это такой процесс, который при скорости сбора денег, он мешает. Потому что много людей на этом шаге, они там отваливаются. Верификацию надо пройти, надо еще потом мы начнем больше 10 000 $, обязательно спрашивать, откуда деньги, декларации просить и прочее. Потому что сейчас люди приходят у нас, спрашивают, а покажи такой документ, такой. Но сейчас только закончим мы процедуры все, да, то от крупных сумм, допустим, 10 000 и более, человек будет говорить, вот вам деньги, вы говорите, подожди, где ты их взял? Вот, и тогда уже, у компании точно так же будут вопросы. Поэтому, что мы хотим сделать и что мы делаем прямо сейчас, да, мы делаем закрытую, закольцованную экосистему, в рамках которой человек, который участник этой системы, наш партнер, да, чувствует себя в безопасности, потому что ему компания обеспечивает это твердым активом. Мы собираем деньги, приземляем их в реальный бизнес, да, бизнес строит, продает активы, зарабатывает деньги и возвращает прибыль. Есть множество проектов, которые только собирают деньги, есть множество проектов, которые только строят, да, и связки между этим, они сейчас только-только формируются, да, их нет таких. Вот я со многими проектами общался, и недвижимость, наверное, будет одним из первых таких флагманов, который просто наиболее понятен человеку, потому что квадратные метры — это что-то твердое, это то, что у нас в голове мы привыкли считать как квартиры, недвижимость в квадратных метрах. Вот, соответственно, четкое взаимодействие между токеномикой и квадратными метрами, оно на достаточно простом уровне интуитивно будет понятно. Вот, и, соответственно, отвечая на ваш вопрос, волатильность, да, вот такая вот падение и так далее, она невозможна. Возможно, что будет по оценке, допустим, рост, а потом стагнация. Такое возможно. Вот, потому что могут быть какие-то проволочки, бюрократические издержки. Потом решили, дальше двигаются. Понятно? Ответил вопрос? Окей, так, дорогие друзья, мы на этой ноте с вами завершаем. Всем большое спасибо.